Всем привет! У нас сегодня 5 февраля и завтра у меня день рождения. Сегодня я проснулась без настроения. На улице такая ужасная погода, шквалистый ветер, похолодало очень сильно и дождь. Темно прям так в доме, везде. Короче, у меня на душе. Я ждала свой день рождения, и вот он приближается, а я без настроения. Еще без настроения, потому что промелировалась, и вот вся моя желтизна вылезла наружу. Но так я и не протонировалась, может быть, сегодня, не знаю, Пока что в плохом таком расположении духа я готовлю чизкейк. Решили мы день рождения свой отпраздновать у родителей, точнее в том домике, где мы жили с Олегом когда-то. Собрать родителей, так как у них нет возможности всем приехать, и бабушка, и вторая бабушка, и брат с девушкой, и родители. Короче, слишком уж накладно и напряжно им ехать, проще нам. Поэтому решили мы туда ехать. И надо что-то везти с собой. Замариновали целый тазик шашлыка. Не очень-то я хочу с заготовкой заморачиваться, тем более с перевозкой потом этих продуктов всех. И вот решила, что торт не буду готовить. Уже надоели, надо что-то легенькое такое. И вот готовлю сейчас чизкейк. Пересмотрела кучу рецептов. Классический чизкейк Нью-Йорк, кажется, называется. Он готовится, основа идет из печенья. Но мне так понравилась предыдущая вот моя запеканки, основа из песочного теста. Я решила сделать ее. Ну а начинка — это сыр Филадельфия, сливки, сахарная пудра и 3 яйца. Долго очень я всю эту массу перемешивала. Сыр у меня фирмы Виолет, по-моему, так называется. Короче, такой он густой, твердый, прям как сливочное масло. Даже вот в теплом виде постоял у меня с кухни на столешнице. И все равно его с большим трудом в однородную массу смешала. В общем, все хорошо перемешиваю. И буду запекать в духовке сначала 15 минут при температуре 200 градусов, а потом на 1,5 часа поставлю на 110 градусов. Не знаю, что это у меня получится. Еще он должен остыть в духовке самостоятельно при открытой дверце и уже всю ночь в холодильнике простоять. Ну, в общем-то, готовлю, покажу вам обязательно результат, что же у нас получится. Еще эту начинку, творожную массу, нельзя взбивать миксером. Необходимо, чтобы было минимум воздуха, и иначе он потрескается, будет такой некрасивый. Ну, постаралась уж как смогла. Вроде как нужно выбивать из него вот этот воздух, но он у меня такой прям консистенции плотной, что там вряд ли какой-то воздух попадет. Ну что, друзья, запустила я своего помощника. Конечно, пришлось вот тут перегородить, иначе он залазит на кресло. Ну вот так вот он уже, наверное, промыл полики мне в зале. И сейчас передвинулся сюда, в прихожую. Классно моет, классно убирает. Коврик тоже влажный у меня. И вот здесь у меня очень много мусора, вот здесь в прихожей. Вот хочу, чтобы он вот сюда заехал, все вымыл, почистил, и вот здесь тоже. Не знаю, как мне сначала вот так прикрыть дверь. Сейчас, в общем, посмотрим. Но сказать, что я довольна, это ничего не сказать. Это настолько супер. Мой красавчик. Вот так везде заезжает, и все проходит влажной тряпочкой. Клевый такой, молодец. Смотрите, как он классно убирает в прихожей весь мусор, грязь с обуви, которая сразу же протирает полы. Стой, Егорочка, не ходи. Сейчас, наверное, он еще разочек захочет пройтись, потому что я смотрю, вот там вот в том месте вот грязь осталась. Друзья, я тут продолжаю заниматься готовкой. У меня вот здесь уточка в духовочке готовится с капустой.
И у меня остались от чизкейка сливки. Я решила сделать что-то типа трайфла. Вот спекла бисквит, хочу его порезать. Здесь у меня вишенка с крахмалом. И взобью сливки и сделаю вот в такой вот миске, вот в такой. Нет у меня стаканов одноразовых. Ну, короче, переложу слоями взбитые сливки, вишенку и бисквит. В общем-то, что у меня тут происходит? А тут я вот сварила сейчас яйца. Жду, когда остынут, буду второй лавашек делать. Яйца, лук, вот остатки у меня листиков положу. И морковка по-корейски у меня еще есть одна. Тут еще сырок остался. Все, в общем, сюда сейчас добавим, сделаем. И хочу показать вам, что же получилось у меня. Вот какой чизкейк. Видите, он у меня по краям отстал от теста. То есть, видимо, воздух все-таки там был. Вот кое-где вот тут вот хорошо. Я его, видимо, прижала, примяла. А здесь вот он отстал. Олег купил вот такую голубику. Голубика ж это? Blueberries. Ну да, походу не черника ж. Короче, уточню этот момент. И вот я украшу вот такой голубичкой. Его мяты не было. В общем, вот так. Все. И думаю, что будет окей. Пахнет вкусно и такой по консистенции прикольный. Видите, бачок вот так подгорел. Ну да ладно, все для себя готовим. Ну а сейчас я делаю рулет из лаваша обычным способом. Все, что есть в холодильнике, то туда и кладу. Первый я сделала с листом салата, с корейской морковкой. И что там еще? Зелень была. И зелень кинзы. А вот этот вот лаваш, уже тут остаточки листика у меня, лук зеленый, яйцо, сыр и все. И корейская морковка. На самом деле мне очень даже нравятся такие простые, незамысловатые закуски. С удовольствием их ем в повседневной жизни и готовлю на праздничный стол. У нас в гостях бабушка, мы купили ей тортик, она с нами завтра не едет, и вот пришла как раз забрать торт, но Егор попросил кусочек, который он, кстати, не ел, так помусолил немного. Ну, в общем, бабушка забрала торт и уходит уже домой. Ну вот, я заканчиваю уже с рулетами. Олег проверяет там утку на готовность. И сейчас мы решили переложить шашлык по пакетам, чтобы не везти в каких-то тазиках. Подумали, что лучше в целлофановые пакеты просто переложить. И еще увидели там грибы, которые нужно тоже замариновать. Как всегда, после готовки куча грязной посуды. Становлюсь мыть посуду. И сейчас уже буду готовить свой трайфл. Я взбила сливки, добавила оставшийся крем-чиз. И вот сейчас вот в такой таре выкладываю бисквит, выкладываю вишенку и сверху опять крем. Ну, в общем, в такой последовательности собираю трайфл. Нашла несколько одноразовых стаканчиков, тоже покупала их именно для этого дела когда-то. И решила немного сделать для нашей бабушки, чтобы она попробовала. Кстати, вишни очень мало на это количество. У меня большой получился бисквит, он остался. Ну а вишенки маловато, я бы побольше добавила.
Но сливок достаточно, прям вот полная получилась такая тарелочка. Надеюсь, будет очень вкусно. На этом все. Готовить я больше ничего не буду. Ну а готовые блюда покажу вам уже завтра. Всем пока-пока!